Сегодня в районе проспекта Свободный 60 упали строительные леса, повредили две машины. Вот так сейчас это все выглядит. Пока смотрю, никто не спешит наводить порядок. Ну, довольно печально все. Что-то тут случилось. Вообще опасно. Что-то долго спит. А не знаете, чьи это машины? А? Не знаете, чьи машины? Это в первом этаже живет, это милиционер который. А ну, я знаю. Интересно, когда это упало все? А, туда упал, блядь, они как эта девушка тоже не... Надо делать выбор, когда уже принято. Так качаются фонарные столбы освещения на стадионе «Авангард». Это новые столбы.